В футболе происходит невероятная конкуренция между компаниями-производителями игровой формы. Каждый бренд пытается ассоциироваться с победителем. Это напрямую влияет на продажи, а экипировать победителя Лиги Чемпионов – это чуть ли не высшее достижение в индустрии. Прямо сейчас мы с вами взглянем на историю самого престижного Еврокубка и узнаем, в форме какого бренда чаще всего одерживались победы. Кто реально рулит в ЛЧ. Но перед тем, как начать, напомню, что партнером нашего канала является компания Marathon.bet, которая считает фаворитом предстоящего Кубка Америки хозяев турнира – сборную Бразилии. А как считаете вы? Ссылку оставлю внизу, а теперь погнали. В самом начале Кубок Чемпионов не был настолько популярной площадкой для борьбы брендов, ведь формы производились без спонсорских логотипов и особо не было рекламы. Только начиная с сезона 70-71 стали появляться спонсорские контракты с производителями, и Кубок Чемпионов обязательно выигрывала команда в форме от какого-либо бренда. Первым это сделал Аякс. Правда, логотип производителя, французского бренда Le Coq Sportif, красовался только на вратарском свитере, а на форме полевых все было чисто. В финале тогда Аякс обыграл греческий Панатинаикос со счетом 2-1, который вышел на поле в форме от безымянной фабрики. В следующих двух сезонах Аякс повторил успех в форме уже с нашитым логотипом Le Coq. Настоящая победа бренда. Следом также 3 победы получил в свой актив Adidas, который с того времени экипировал Баварию и делает это до сих пор. Уже 45 лет длится их сотрудничество. Примечательно, что почти всегда в финале в те времена проигрывала команда, у которой форма была без логотипов спонсора – Интер, Юве, Атлетико. Дальше бренды продолжили побеждать серийно. Сезона 76-77 2 раза выиграл Ливерпуль в форме от Умбра. После 2 сезона доминировал Ноттингем в кипе от Adidas. Финал Кубка Чемпионов 80-81 получился скандальным как раз из-за игровой формы. Хорст Даслер, сын основателя Adidas Адольфа Даслера, в то время руководил немецкой компанией и активно пытался завоевать рынок Англии. К тому моменту многие футболисты играли в немецких бутсах, и уже несколько топ-клубов были одеты в форму с 3 полосками, но не Ливерпуль, который был верен местному Умбра. Что не могло не напрягать ребят из Умбра, и между брендами возникла неприязнь. Когда в финале встретились спонсируемый Умбра Ливерпуль и Реал в форме от Adidas, Хорст Даслер увидел возможность нанести удар по конкуренту. Буквально перед разминкой команд он смог убедить боссов УЕФА в том, что на финальном матче на форме команд не должно быть спонсорских логотипов. И представьте, Реал спокойно готовится к матчу, разминается, получает тренерскую установку, а в это время футболисты Ливерпуля в спешке пришивают к своим майкам белые лоскуты, которые должны закрыть спонсорские бэджи Умбра. Из особенностей материала формы получается это с трудом. Тканная заплатка так и норовит оторваться. Adidas, как вы могли догадаться, заблаговременно подготовился и поставил форму для Реала на этот матч без логотипов, оставив узнаваемые 3 полосы на рукавах. Несмотря на это, Ливерпуль выиграл тот матч и стал более желанным для спонсоров. Адик продолжил штурмовать мерсисайдцев и в итоге добился своего в 1985 году, подписав их. Но до этого будет победа Астон Виллы с Le Coq, Гамбурга с Adidas и еще один триумф того же Ливерпуля с Умбра. В сезоне 84-85 Ливерпуль в обновленной форме от Adidas сыграл с Ювентусом в экипировке от новичка таких крупных матчей из Каппа. Смена формы отвернула фортуну. Ливерпуль проиграл. Стоило ли вообще менять счастливый логотип Умбра на 3 полосы? После этого Adidas выиграл 3 лиги подряд с другими клубами, а Милан здорово пропиарил ту же Каппа, взяв кубок в 88 и 89 году. В сезоне 90-91 впервые Кубок Чемпионов выиграл бренд Puma, который на самом деле в футболе был не новичком. Победить удалось с Цервеной Звезды, и что удивительно, в последний раз на данный момент. Возможно, боссы немцев наконец решили повторить успех, подписав Манчестер Сити. Получится в следующем сезоне, как думаете? В шаге от финала остановился в том розыгрыше московский Спартак. Посмотрите на эту необычную форму москвичей. Классический логотип Adidas, непривычный титульный спонсор Unipec и, что самое удивительное, вместо клубного герба красовался бейдж спонсора. Видимо, в то время можно было купить на форме абсолютно любое место для рекламы. Честно говоря, это полная жесть. Уже в следующем розыгрыше победу одержал карликовый бренд, который экипировал гигантский клуб. Речь о каталонской компании Мейба и Барселоне с Роналдом Куманом, который в том сезоне забил 17 голов.
Я напомню, он был защитником. Космические цифры. В сезоне 92-93 произошел ребрендинг главного Еврокубка. И первым победителем Лиги Чемпионов стал марсельский Олимпик в форме от Adidas. В следующем сезоне состоялся победный дебют бренда Lotto, который как раз всем нам запомнился с тех времен. Милан в финале разгромил Барсу, которая, кстати, сменила Мейба на Каппа. Только в 1997 году случилась первая победа Nike в Лиге Чемпионов. Тогда Nike был спонсором дортмундской Боруссии, хотя сейчас Дортмунд ассоциируется только с Puma. В 1998 году ЛЧ выиграл еще один бренд ноунейм на тот момент – испанский Кельме, который славится футзалками. Одевали они в то время мадридский Реал, и вполне удачно. Хорошие попадались комплекты. А эту форму точно все помнят. Манчестер Юнайтед в экипировке от Умбра сделал сумасшедший камбэк в матче с Баварией, которую одевал Adidas. Помните конфликт этих двух брендов в 80-х? В том матче боссы Умбра были довольны вдвойне, я уверен. Финал сезона 99-2000 выиграл Реал, разгромив Валенсию. Особенной тогда была форма летучих мышей, которую выпустил бренд Luan V. Вы вообще слышали про такую контору? Успех они не смогли закрепить и исчезли из футбола так же внезапно, как и появились. В 21 веке рынок форм начал потихоньку монополизироваться, брендов стало меньше. Nike оказался проворнее всех и выиграл сразу 5 турниров. 2 раза с Барсой, по одному с МЮ, Интером и Порту. Вы вообще помните финал андердога в сезоне 3-4 Порту-Монако? Португальцы феерили, и многие игроки после той победы разъехались по топ-клубам. Adidas в тот период выиграл 4 турнира, что тоже хорошо. Милан был флагманским клубом бренда с 3 полосками, 2 победы в ЛЧ. Я особенно запомнил рубку с Ювентусом и решающим голом Шевы в послематчевой серии пенальти. Еще по разу в том десятилетии выиграли Реал и Бавария в экипировке от немцев. А самым необычным победителем стал Рибок. И по совпадению, в форме от этого бренда играла команда, совершившая самый жесткий камбэк нового времени в историческом матче. Ливерпуль отыгрался со счета 0-3 с Миланом и забрал заветный кубок. Жаль, что бренд Рибок теперь принадлежит Адидасу и полностью ушел из футбола. Образ Ливерпуля можно было использовать в продвижении компании вечно. Жесткая конкуренция на рынке футбольной формы между гигантами продолжается и сейчас. Второе десятилетие проходит не только при доминировании Реала, но и Adidas. Мадрид со спортивными результатами полностью оправдывает высокие ставки немецкого экипировщика и отбивает миллиардные суммы контракта. 4 победы с Реалом, по одной с Челси и Баварией. Идеальная работа Adidas. В десятых Nike сумел выиграть только 2 Лиги Чемпионов благодаря Барселоне. Это очень мало. Хотя 5 команд в форме со свушем проигрывали финал. Может быть, это просто невезение? И как и в предыдущем десятилетии, всего одна победа скромного бренда. И снова с Ливерпулем. New Balance со второй попытки выиграл Лигу Чемпионов. Будет ли продолжение? Вообще с 2010 года в финалах принимали участие только 4 бренда. Помимо упомянутых выше Nike, Adidas и New Balance, один раз в решающем матче играла команда в форме от Puma. Это была Боруссия в сезоне 12-13. Что еще более удивительно, гегемонию Nike и Adidas в финале нарушают команды нефлагманских брендов по футбольным меркам под руководством Клопа. Поэтому совет для скромных брендов. Постарайтесь всеми силами подписать контракт с будущим клубом Юргена. Большая вероятность получить крутую рекламу в ЛЧ. Adidas самый титулованный бренд в Лиге и Кубке Чемпионов с гигантским отрывом. 21 победа. Второе место у Nike, который стал активен в футболе 20 лет назад. 8 кубков. И третий ребята из Умбра, которые сделали задел в далеких 80-х. Adidas также с большим отрывом лидирует среди команд, занявших второе место. Немцы просто разрывают рынок футбольной формы, хотя на данный момент может показаться, что Adidas в небольшом кризисе. Второе место по проигрышам в финале у Nike 7 раз. А на третьем попробуйте угадать вы. Ваши варианты пишите в комментариях. Правильный ответ через несколько дней у меня в Instagram в Stories. Подписывайтесь и присылайте мне в директ скрин вашего коммента. Отмечу вас в Stories. Влияет ли бренд формы на вероятность победы в турнире? Конечно же нет. Здесь задача для экипировщиков суметь договориться с потенциальным победителем ЛЧ и получить крутой промоушен. А как вы понимаете, запартнериться с топовой командой очень дорого и сложно. Поэтому появление в финалах такого бренда, как New Balance, вызывает уважение. Рынок жестко монополизирован, и небольшим компаниям с каждым годом в него зайти становится труднее.
Это, кстати говоря, отчасти влияет на обилие однотипных комплектов формы в футболе. Отсутствие здоровой конкуренции – это плохо во всех смыслах. Надеюсь, вам понравилось это видео и вы оцените его жирным лайком. Обязательно подписывайтесь на канал и ставьте колокольчик. Как только мы дойдем до 100 тысяч, сделаем конкурс с интересными призами, так что давайте поднажмем. Наши прошлые видео тоже стоит посмотреть, там много всего интересного. Например, подобный материал об истории чемпионатов мира смотрите здесь. Здесь смотрите битву производителей в сезоне 18-19. А здесь зацените Санин топ про самые дорогие контракты клубов и брендов. Классное исследование. Я Юр Русанов. Пока.